что такое? Это что то, что заражается, Чи это вообще что-то не это окремые активисты? это какой-то рух? Я бы сказал, что на сегодняшний день события в Аврадиевке показали, что на местах, то есть в провинции, Вообще нет никакой правовой системы, то есть там тотальные какие-то такие средневековые там какие-то господарства уже створены, где значит, есть и, и, там, прокурор, судья и, и начальник милиции, это одна семья, и они все повязаны кровными узами и они полностью держат под контролем все и всех. И, и эта система построена на страхе, это выгодно нынешнему руководству страны. Потому что, ну, запуганными людьми легче управлять. То есть это еще писал Литвиненко в своих там, мемуарах, которого вот отравили там в Лондоне, полония И, к сожалению, есть такие тенденции на сегодня, что э, пытаются использовать тему терроризма, чтобы напугать людей. Э, и почему? Потому что, ну, напуганными баранами проще управлять. Э, вот и. Э, Просто, к сожалению, не многие это понимают, вот. Но рецепт выздоровления состоит в том, что, а, люди уже начинают переставать бояться, и это показали события во Врадиевке. То просто, что когда людей загнали в угол просто, это как загнанное животное, то есть, как пружина сжатая. То есть, будет ответная реакция обратная. И эта реакция произошла в виде того, что начали просто сжигать рейд Вот. Я не сторонник насилия, вам скажу, вот. но я понимаю также этих людей. Это своего рода право на самооборону. Это еще Томас Джефферсон, по-моему, писал, что в декларации о независимости США, что если в стране устанавливается тоталитарный режимы, режим, режим диктатора какого-то, то у народа есть полное моральное право взять оружие и защищать свои права таким путем. И даже и там французские просветители говорили, что если не работают законы, то работают пушки. То есть, если не говорят законы, говорят пушки. Да? Вольтер, помню, это сказал. То, я, мне кажется, что мы находимся вот на таком этапе, что если руководство страны, там, decision makers наши не поймут, что вот народ он уже дошел до этой черты, как, до которой можно было бы терпеть, а после этого начинаются какие-то необратимые процессы, там ломаются э, заборы в рейдделах, то у нас уже такой анекдот сейчас пошел, что в, Ки в Украине что э, э, заборы э, падают все ближе к Межегорию. то есть Сначала в Раде, в Кать, потом в Святошинский и так дальше. То есть, ну, это шутки шутками, но в каждой шутке есть доля правды. И народ просто терпеть этого, мне кажется, уже не будет. То есть уже не те люди, уже Украина стала более свободной в информационном плане и так дальше. Многие люди ездят на Запад учиться, они видят что-то другое, что можно жить по-другому, а не только... Значит, вот в таком рабстве и в страхе, и никто не хочет жить в этом страхе, то есть, мне кажется, что молодежь, вот за молодежью и будущее, вот. Приведу один пример такой позитивный, что у нас было дело одно в суде, когда э, обвинялся парень такой, с Юром в убийстве которого не совершал. И мы это дело вели вместе с Олегом Левицким, с Хельсинской спилки адвокат, э, наш главный, значит, и это дело очень долго длилось, там, 5 или 6 лет в судах, э, с переменным успехом, в конце концов мы добились, доказали, что это не, не, не он убивал, его освободили. Недавно я встречал одного парня, он работал секретарем в судебном заседании, э, Юра его зовут, кажется, и он говорит, О, Олег Игоревич, там, я вас помню, вы там по такому-то делу выступали. Я говорю, да, я, ну, я вас тоже узнал визуально, у меня на, на лицах хорошая память. Он говорит, а вы знаете, я ушел из судебной системы, я больше не работаю там. Он говорит, я так хотел стать судьей. Я говорю, а почему? Он говорит, ну потому что я не вижу... Мне это неинтересно. То есть, э, говорит, я не хочу работать там, в такой системе, которая ломает людям там судьбу, типа. И говорит, а, я говорю, да, ну а как ты пришел к такому выводу? Он говорит, ну вот, я, говорит, посмотрел на вот это дело, которое вы вели, и сказал, что я не хочу вот... Э, быть вот таким вот судьей, который работает по только на телефонном праве, и вот мне кажется, вот э, э, такие люди, они могут изменить страну нашу, как бы.